Богом отмечено, ведь душа казака за отечество. С праздником вас поздравляет ансамбль «Жар-птица» Республиканского колледжа культуры и искусств имени Палантая. Руководитель Ольга Данилова. Дон разливается, и зеленеют рощи по весне, и туман над рекой расстилается. Ой, да чего же, Люба, мне, и туман над рекой расстилается. Ой, да чего же, Люба, мне, Люба, мне. Когда зоренька ясная багрянцем отражается в окне, и блестит в куполах солнце ясное. Ой, да чего же, Люба, мне, и блестит в куполах солнце ясное. Ой, да чего же, Люба, мне, Люба, мне. Растеребить сердечно душу мне, и в кругу за столом вся родня моя. Ой, да чего же, Люба, мне, и в кругу за столом вся родня моя. Ой, да чего же, Люба, мне, Люба, мне, когда в тихой обители церковный праздник на молебне призывают Николу Святителя. Ой, да чего же, Люба, мне, призывают Николу Святителя. Ой, да чего же, Люба, мне. Чего же, Люба, мне, Люба добрая, слава казачья. Ой, да чего же, Люба, мне. Когда мы были на войне, когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене. Там каждый думал о своей любимой или о жене. И я, конечно, думать мог, и я, конечно, думать мог, когда на трубочку глядела на голубой ее дымок. Когда на трубочку глядела на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала, что сердце девичье свое давно другому отдала. А я не думала ни о чем, а я не думала ни о чем, я только трубочку курил с турецким горьким табачком. Я только трубочку курил с турецким горьким табачком. Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтоб утаить печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду, чтоб утаить печаль свою и чтоб
мы будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пулям полечу на воровом своем коне, навстречу пулям полечу на воровом своем коне. Но только смерть не